Здравствуйте, дорогие рукодельницы, гости и подписчики канала. Меня зовут Елена. Я рада, что вы зашли на мой канал «Мир рукоделия и творчества». Надеюсь, вам здесь понравится и вы найдете для себя много полезной и интересной информации. На моем канале каждую неделю публикуются очень интересные видео на тему мастер-классы по вязанию, обучающие видеоуроки вязанию крючком и спицами, распаковка ваших заказов с пряжи и обзоры пряжи. Подписывайтесь на канал «Мир рукоделия и творчества», включайте колокольчик, чтобы не пропустить выход новых серий мастер-классов на канале. Сегодня предлагаю к вашему вниманию мастер-класс по вязанию узора мотива крючком. Узор из видеоурока очень красивый, вяжется легко и просто. Я подготовила данный видеоурок специально для начинающих вязальщиц, которые только учатся вязать крючком. Это очень простой, легкий узор, который очень быстро вяжется, и с ним справится не только виртуоз, а любая мастерица, которая хочет научиться вязать крючком. Данным узором из видеоурока вы можете связать предметы для создания уюта и комфорта в вашем доме. Красивые предметы для украшения интерьера дома, жилых помещений. Вот данный мотив предназначен для вязания пледа и накидки, покрывала и чехла на подушку. Для вязания узора можно использовать однотонную пряжу секционного окрашивания, а также смешивать разные цвета пряжи, чередовать их между собой. Вязаные крючком покрывала, пледы невероятно красивые и украшения для домашнего интерьера, который легко сотворить своими руками. Они хорошо впишутся в классический дизайн комнат, и яркие предметы интерьера порадуют ваших детей, а также гостей. Они смотрятся очень ярко, эффектно, нарядно и красиво. Связанные предметы интерьера, такие как покрывало, плед и подушка на чехол, для кровати и дивана превратить вашу старую мебель в ультрасовременный дизайнерский шик. Состав пряжи для вязания мотива может быть разнообразным. То есть это может быть и акрил, хлопок, шерсть, полушерсть, хлопок с акрилом, микрофибра. Ну, конечно же, размер крючка вы выбираете в зависимости от толщины и метража пряжи. То есть вы выбираете его уже по рекомендациям производителя, которые указаны. Вот здесь инструменты для вязания на упаковке с пряжи. Вот все здесь, вся информация есть. Также узор можно связать из остатков пряжи. Наверняка у вас уже скопилось очень много остаточков, и можно комбинировать вот эти остатки между собой, и у вас получится яркий, веселый плед либо покрывало. Это отличная идея для использования остатков пряжи для создания вещей для украшения домашнего интерьера. В мастер-классе я наглядно показываю и рассказываю, как связать вот этот мотив. Пряжу для вязания мотива я использовала детская новинка. Это пряжа из эконом-серии, торговая марка Пихорка. Метраж у пряжи 200 метров в 50 граммах. Стопроцентный акрил, высокообъемный. И
здесь вот производитель рекомендует использовать спицы номер 3. Я буду вязать крючком номер 2. Кловер, страна производства Япония. Конечно, пряжу вы можете выбирать сами, какая вам больше нравится. Не все любят и предпочитают вязать из акрила. Некоторые считают, что она скрипит, данная пряжа, электризуется, но я считаю, что для пледа, особенно для детских вещей, которые необходимо очень часто стирать, вот, это идеальная пряжа. Стоит недорого, цветовая палитра весьма разнообразная. Я, конечно, вы сами выбираете пряжу. Можете вязать из хлопка, из шерсти, из акрила, то есть из любой пряжи. Проходите по ссылочкам, выбирайте пряжу. Я принимаю заказы на пряжу до 26 сентября. Давайте приступим к вязанию легких нам петелек. Вязать мотив я буду вот по этой схеме. Схема приложена в конце видео. Пряжа у меня детская новинка. Цвет малиновый мусс. И цвет белый 01. Это 100% акрил. Метраж 50 грамм, 200 метров. Начну я с вязания мотива пряжи белого цвета. Читаем схему. Вяжем цепочку из 5 воздушных петелек, замыкаем в кольцо, первый ряд 3 петельки подъема и вяжем по кругу цепочки 16 столбиков с одним накидом. Вяжем начальный нулевой ряд. Цепочку из 5 воздушных петелек. Первую петельку замыкаю в кольцо, то есть затягиваю. 1, 2, 3, 4, 5. Последнюю петельку соединяю с первой. У меня получилось кольцо, и в середину этого кольца мне нужно связать 16 столбиков с одним накидом. 3 воздушных петельки подъема. Засчитываем 3 воздушных петельки как за первый столбик с одним накидом. И вяжем еще 15 столбиков с одним накидом. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, и 16. Должно быть 16 столбиков с одним накидом с учетом вот 3 петелек подъема. Меняю нить. То есть у меня цвет будет малиновый мусс. И вяжем уже нитью другого цвета второй ряд. Таким образом я закрепляю. У пряжи детская новинка очень большая гамма цветов. И вы можете для себя уже подобрать любой цвет пряжи. Либо, если у вас есть остатки пряжи, то можно связать плед, либо чехол для подушки из остатков пряжи. И уже сами комбинируйте эти цвета между собой. Так, читаем схему второго ряда.
3 воздушных петельки подъема, 1 соединительная петелька, и в каждый столбик с одним накидом провязываем по одному столбику с одним накидом. Между столбиками с одним накидом по одной воздушной петельке должно получиться 16 столбиков с одним накидом. Но уже между столбиками провязываем по одной воздушной петельке. 3 воздушных петельки подъема, 1, 2, 3. 1 соединительная петелька, и в каждый столбик с одним накидом вершину каждого столбика провязываю по одному столбику с одним накидом. То есть вот у меня 3 петельки подъема, это первый столбик, второй столбик, 1 воздушная петелька, и вершину каждого столбика вяжем по одному столбику с одним накидом. Либо можно связать вот в эти петельки, которые вы видите. Я буду вязать для быстроты и удобства между вот в каждую петельку за 2 петельки, вот, которые на нас смотрят, и сзади. Я вот за эти 2 петельки ввожу крючок и протягиваю рабочую нить за первую и за вторую. И так вяжется гораздо быстрее. Давайте так и свяжем. Так, 1 воздушная петелька, 1 столбик с одним накидом, 1 воздушная петелька, и вот за обе петельки провязываю. Я вяжу в эти 2 петельки столбики с одним накидом. Таким образом вяжем до конца ряда. И проверим, сколько столбиков у нас получилось. Всегда проверяйте, потому что можно и ошибиться, если вязать не считая. Так, вот сейчас я проверю. Должно быть 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Да, у меня ровно 16 столбиков с одним накидом. И после 16 столбика я сделаю 1 воздушную петельку и соединяю с 3 петелькой цепочки соединительной петелькой. Вот таким образом. Ввожу крючок, протягиваю рабочую нить и соединяю 2 петельки вместе. На крючке 1 петелька. Третий ряд. 3 воздушных петельки, и в каждую воздушную петельку вяжем по 2 столбика с одним накидом. Между столбиками с 2 накидами по 1 воздушной петельке. Так вот я перехожу на начало вязания тоже при помощи соединительной петельки. И начинаем вязать третий ряд. 1, 2, 3. Петельки подъема. Вяжем столбик с одним накидом. Это между первым и вторым столбиком с одним накидом мы провязали 3 петельки подъема и 1 столбик с одним накидом. 1 воздушная петелька. Между вторым и третьим столбиком с одним накидом второго ряда провязываем 2 столбика с одним накидом. 1 воздушная петелька между 1, 2, 3, третьим и четвертым. Вот третий, четвертый провязываем 2 столбика с одним накидом. 1 воздушная петелька, и опять же между столбиками, там где у нас была провязана 1 воздушная петелька, вяжем 2 столбика с одним накидом. 1 воздушная петелька, и между столбиками провязываем 2 столбика с одним накидом. 1 воздушная петелька, между столбиками провязываем 2 столбика с одним накидом. 1 воздушная петелька, и между столбиками провязываем 2 столбика с одним накидом. Должно получиться 16 элементов по 2 столбика с одним накидом. 1 воздушная петелька, и между столбиками провязываю 2 столбика с одним накидом.
1 воздушная петелька между столбиками, 2 столбика с одним накидом. Столбики с накидами провязываю там, где у нас между столбиками была связана 1 воздушная петелька. И 16 раз мы повторяем элемент из 2 столбиков с одним накидом. Вяжем до конца ряда. Все очень легко, просто и быстро. Сочетание цветов может быть любое. То есть вы уже сами выбираете. Либо под цвет мебели, штор, паласа, покрытие коврового. То есть все, чтобы у вас в интерьере все гармонировало между собой. И заканчиваем ряд. 2 столбика с одним накидом, 1 воздушная петелька, и в 3-ю петельку подъема я прокалываю крючок, захватываю рабочую нить и соединяю все петельки вместе. Давайте еще раз покажу. То есть каким образом заканчивать вязание. 1 воздушная петелька на крючке, прокалываю 3-ю петельку подъема, захватываю нить, вытягиваю петельку и соединяю вот с той петелькой, которая на крючке. Все, вот связали мы такой вот круг. Приступаю к вязанию 4-го ряда. Меняю цвет пряжи. Здесь я не обрывала нить. Если вы хотите двухсторонний плед, то, конечно, нить нужно обрывать и прятать. Я обрывать не буду, так как я вяжу только один мотив. Значит, каким образом я соединяю вот так и разворачиваю вязание. Там, где у нас была воздушная петелька, я соединительным столбиком сделала 1-ю петельку. Начало вязания 4-го ряда. 2 воздушных петельки, 1, 2, и между галочкой, там, где у нас было 3 петельки подъема и 1 столбик с одним накидом, между 1-й и 2-й галочкой провязываю 1 столбик с одним накидом. 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаю галочку. Вот эту пропускаю, получается 2-я по счету. И между 2-й и 3-й галочкой провязываю 1 столбик с одним накидом. 2 воздушных петельки. Так, по счету у нас от начала вязания 1, 2, 3. Мы галочки пропускаем. И в 4-ю я провязываю 1 столбик без накида. 2 воздушных петельки. В следующую галочку провязываю столбик без накида. 2 воздушных петельки. Галочку пропускаем. Провязываю 1 столбик с одним накидом. 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаю галочку и вяжу 1 столбик с одним накидом. 2 воздушных петельки. 1, 2. Пропускаю вот эту галочку с 2 столбиками с одним накидом, провязываю столбик без накида. 2 воздушных петельки, пропускаю галочку и между галочками в 1 воздушную петельку провязываю 1 столбик без накида. 2 воздушных петельки, пропускаю галочку и провязываю 1 столбик с одним накидом. 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаю галочку из 2 столбиков с одним накидом и между вот этими элементами галочками провязываю 1 столбик с одним накидом. 2 воздушных петельки. 1, 2. Через галочку вяжу 1 столбик без накида.
2 воздушных петельки, через галочку вяжу второй столбик без накида. 2 воздушных петельки, через галочку вяжу 1 столбик с одним накидом. 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5. И пропускаю галочку, вяжу 1 столбик с одним накидом. 2 воздушных петельки, провязываю 1 столбик без накида, 2 воздушных петельки и соединяем. Провязываем 1 полустолбик без накида. Вот таким образом. То есть прокалываю крючок в первый столбик без накида 4-го ряда, вытягиваю нить и захватываю петельку на крючке и соединяю все в одну. То есть у нас получился квадрат. Вершина квадрата — это цепочка из 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4. То есть формируется из круга, мы формируем квадрат. Приступаем к вязанию 5-го ряда. Нитью белого цвета опять набираем 3 воздушных петельки. 1, 2, 3. И в 2 воздушных петельки вяжем 2 столбика с одним накидом. 1, 2. Если 3 петельки подъема считаем за столбик, то связано 3 столбика с одним накидом. Далее здесь вот, где у нас была цепочка из 5 воздушных петелек, вяжем 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. 3 воздушных петельки. 1, 2, 3. И в эту же арочку из цепочки из 5 воздушных петелек вяжем еще 3 столбика с одним накидом. То есть у нас получается в арочке из цепочки из 5 воздушных петелек мы связали 3 столбика с одним накидом, 3 воздушных петельки, и в эту же арочку из 5 воздушных петелек вершину арки провязываем еще 3 столбика с одним накидом. Всего 6 столбиков с одним накидом. Далее, там, где у нас 2 петельки воздушных, в 4-м ряду провязываем 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. В следующие 2 петельки провязываем еще 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. В следующие 2 петельки воздушных провязываем еще 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. И опять же в арочку из цепочки из 5 воздушных петелек вяжем 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. 3 воздушных петельки. 1, 2, 3. И в эту же арочку из 5 воздушных петелек провязываем еще один раз 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. У нас получилось 6 столбиков с одним накидом. То есть 3 столбика с одним накидом, 3 воздушных петельки и еще 3 столбика с одним накидом. Вершину, вот там, где арочка из 2 воздушных петелек, в 4-м ряду провязываем 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. Опять же в 2 петельки, там, где у нас цепочка из 2 петелек, провязываем еще 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. В следующих 2 петельки цепочки провязываем 3 столбика с одним накидом. То есть мы, получается, на грани квадрата вот у нас получается 1, 2, 3, 4, 5. 5 элементов по 3 столбика с одним накидом. 3 воздушных петельки, и здесь должно получиться 5 элементов по 3 столбика с одним накидом. Все очень просто. Вяжем
в арку цепочки из 5 воздушных петелек 3 столбика с одним накидом. Раз, два, три. 3 воздушных петельки. Раз, два, три. И в эту же арочку цепочки из 5 воздушных петелек провязываем еще 3 столбика с одним накидом. В арочку цепочки из 2 воздушных петелек провязываем 3 столбика с одним накидом. Раз, два, три. В следующую арочку из 2 воздушных петелек 4-го ряда провязываем еще 3 столбика с одним накидом. Раз, два, три. В следующую арочку цепочки из 2 воздушных петелек провязываем еще 3 столбика с одним накидом. Раз, два, три. В арку цепочки из 5 воздушных петелек провязываем первую партию по 3 столбика с одним накидом. Раз, два, три. 3 воздушных петельки. Раз, два, три. И в эту же вершину арки из 5 воздушных петелек провязываем еще 3 столбика с одним накидом. Всего 6 столбиков с одним накидом между вот 3 столбика с одним накидом, 3 воздушных петельки и еще 3 столбика с одним накидом. В арочку цепочки из 2 воздушных петелек провязываем 3 столбика с одним накидом. В следующую арочку цепочки из 2 воздушных петелек провязываем опять же 3 столбика с одним накидом и соединяем. 3 воздушных петельки подъема мы при помощи соединительного столбика, то есть я прокалываю крючок, захватываю рабочую нить, вывожу ее и соединяю с петелькой, которая у меня была на крючке. Получилась вот одна у нас такая вот петелька. И приступаем к вязанию последнего завершающего ряда. Это у нас 6-й, вот 1-й, 2-й, 3-й, 4-й, 5-й, 6-й. Всего мотив состоит из 6 рядов. Набираю цепочку из 3 воздушных петелек. Раз, два, три, либо 3 петельки подъема. И в вершину первого столбика с одним накидом вяжем 1 столбик с одним накидом. У нас по счету получается раз столбик, это 3 петельки подъема, 2 столбика. И в каждую вершину столбика с одним накидом провязываем по 1 столбику с одним накидом. Вот я провязала, дошла до цепочки из 3 воздушных петелек, и у меня должно получиться 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 столбиков с одним накидом. В цепочку я провязываю, которая состоит из 3 воздушных петель, провязываю 1 столбик с одним накидом. 3 воздушных петельки. Раз, два, три. И в эту же арочку цепочки из 3 воздушных петелек я провязываю еще 1 столбик с одним накидом. Далее я в каждый столбик с одним накидом вершину столбика провязываю по 1 столбику с одним накидом до начала цепочки. Из 3 воздушных петелек я вяжу столбики с одним накидом. Получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 столбиков с одним накидом я провязала. И вот в арочку цепочки из 3 воздушных петелек я провязываю еще 1 столбик с одним накидом. 3 воздушных петельки. И опять же в эту арочку цепочки провязываю еще 1 столбик с одним накидом. Далее по другой грани квадрата вяжем в каждую вершину столбика с одним накидом 5-го ряда по 1 столбику с одним накидом. В каждую вершину столбика по столбику с одним накидом.
Узор очень простой, легкий, ничего здесь сложного нет. Если правильно подобрать цветовое сочетание пряжи, то у вас будет очень красивый плед получится, либо чехол на подушку. Чем удобен этот узор, что он вяжется мотивами, и вы уже ширину пледа и длину можете регулировать по своему желанию. Так, в арочку цепочки из 3 воздушных петелек я провязала 1 столбик с одним накидом, 3 воздушных петельки, и в эту же арочку провязываю еще 1 столбик с одним накидом. И далее уже у нас получается одну грань связали мы, вторую тоже связали, еще 2 грани осталось квадрата, и уже у нас вязание мотива подойдет к финалу. Теперь вот уже на 3-й грани квадрата я вяжу вершину каждого столбика с одним накидом по одному столбику с одним накидом. Сшивать мотивы, то есть связывать между собой можно, существует несколько способов. Вы можете любым из этих способов соединить мотивы. Но вот если бы я соединяла, так, 3 воздушных петельки, и опять же в арочку цепочки я провязываю столбик с одним накидом. То есть вот здесь вот я закончила вязать, и уже в арочку цепочки я провязала 1 столбик с одним накидом. В арочку цепочки из 3 воздушных петелек 3 воздушных петельки, и в эту же арочку провязала 2 столбик с одним накидом. И уже по 4-й грани квадрата вершину каждого столбика с одним накидом провязываю по одному столбику с одним накидом. Вот таким образом. Дошла до начала вязания и соединяю опять же соединительным столбиком 3-ю петельку подъема с петелькой на крючке. Вот такой мотив у меня получился. Мотив состоит из 6 рядов. Давайте я сделаю замеры. Если будет кто-то вязать из пряжи детская новинка, то вам легко будет высчитать размеры пледа. Ширина квадрата 9 сантиметров. 9 на 9 сантиметров получается. Вот такой замечательный мотив мы с вами связали. Цветовое сочетание может быть любым. Если вы будете вязать основной фон белый, то очень будет праздничный, нарядный, такой нежный плед. Подойдет для спальни и для детей. Для спальни детей, новорожденных. Узор вяжется очень легко, быстро и просто. Возьмите себе на заметочку. Я думаю, может быть, когда-нибудь у вас появится желание связать данным узором плед либо чехол на подушку. Надеюсь, мастер-класс вам понравился. Если понравился, ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на канал, включайте колокольчик, чтобы не пропустить выход новых серий мастер-классов. С вами была Елена. Всем пока-пока. До новых встреч. На новых мастер-классах.